печь имеет возможность подключения воздуха извне. При необходимости ее можно подключить через нижнюю часть печи или через задний кожух. Для этого есть необходимые конструкционные вырезы для удаления, соответственно, заглушек и более удобного подключения. Печь интересно выглядит, но теперь давайте посмотрим, как она горит. Как вы могли заметить, у нас немного вышло солнца, поэтому не обращайте внимания на некоторые засветы. Давайте приступать к растопке. Печь у нас, как мы уже говорили, подовая, поэтому сначала укладываем большие дрова. Ну, в данном случае будет одно полежка, так как топка небольшая. Кстати, мощность отопительного прибора составляет 6 киловатт, а масса 125 килограмм. Точнее, начинается от 125 килограмм. Данная печь бывает в разных комплектациях с разными модификациями, скажем так. Так, и сверху заложим щепу.